Доброго ранка, Украина! Пристрасть хлопців до зброї і гри в війну в дорослому віці нікуди не зникає. Хтось стає мисливцем, а хтось поєднує приємне дозвілля і класичний спорт і відкриває для себе спортинг. Це стрільба із гладкоствольної зброї по мішенях. Їхня траєкторія імітує політ птахів і біг звірів у природних умовах. Як стати спортингістом, Розпитаємо Станіслава Михайлішина. Він президент всеукраїнської громадської організації Федерація спортингу. Доброго ранку! Доброго утра. У нас є відео зі із тренувань. Давайте подивимося, і тим часом розкажіть, які умови спортингу взагалі, які правила основні. Сейчас ми видим так називаємо компакт спортинг це дисципліна, яка реалізується на ограниченні площадки 25 на 40 метрів, і стріляють по различні видам мішень. Там п'ять стрілкових місць знаходяться. с которого каждый спортсмен делает по 5, принимает по 5 мишеней. Всего 25 мишеней за серию. Давайте как раз покажем эти мишени. Давайте. Вот я принес в студию э, все типы мишеней, которые бывают. Почти все. Значит, это стандартное мишень, она диаметром 11 э, сантиметров. Э, Вылетает с машинки со скоростью от 70 до 90 км в час. Летит на расстояние 70-80 метров. Ага. В это время я нужно а, ось, Это мишень так называемый зайчик. Угу. Он э, катится по земле, имитирует за счет того, что земля неровная, имитирует, подскакивает, прыжки, точно как у настоящего зайца. У -у -у. Только Терял. он немножко меньше и бежит быстрее. Скажите, как давно спортинг у нас в Украине уже? В Украине спортинг, федерация спортинга была образу... организована в 2009 году. Э, вообще в мире это очень давнее увлечение мужчин, э, начиная с конца прошлого, э, с конца 19 века. Э, э, ну, в основном во Франции ага. организовываются клубы, тогда стреляли по живым э, птицам, потом в начале 20 века запретили, начали стрелять по шарикам, набитых э, перышками, для того, а чтобы при попадании имитировали. Они рассыпаются и попадаются в птицу. А сейчас, яка, взагаля, тенденция большая у охочих до спорта? Очень нас. Много, много желающих э, заниматься. У нас за два года в федерации появилось 60-70 постоянных членов федерации на соревнованиях принимают участие порядка 60-70 спортсменов. В этом году наши сборные ездили на чемпионат Европы в Таллин и на чемпионат мира в Италию. Скажите, какими физическими властивостями могут владеть те, кто занимается спортингом, или те, кто хочет? Спортинг достаточно демократический вид спорта, им можно начать заниматься и достичь хороших результатов почти что в любом возрасте. Человек в 40-50 лет может достичь и так на... На рівному рівні люди 50-60-річні стріляють э, е-е дуже хорошо і добиваються хороших результатів, э, то есть вибивають 180, mm -hmm. поражають 185 із 200 мішеней на середній. Давайте подивимося ще одне відео зі Давайте. змагань. Це свіжі змагання в Україні відбувалися. Прокоментуйте їх, будь ласка. Де це? Що це? Це да, это... уже разновидность так называемый большой спортинг, когда нет ограниченной площадки, когда есть четыре стрелковых места, они на земле расположены диаметром, круг просто кладется метр, и тут уже нет никаких ограничений ни по длине, то есть максимальная длина э, тарелки, то есть мишень поражается на 60 метров, и тоже так называемая охотничья тропа, во Франции так она и называется, охотничья тропа дословно, по которой человек идет и с каждого места по очереди принимают те же 25 мишенников, mm -hmm. по 7. -по по шесть мишеней. Вот это так называемый большой спортинг, это верхушка самого спортинга, то есть, это самое, в котором проявляется максимальное мастерство, потому что спортсмены не могут тренироваться заранее, они приходят на место, им показывают полет в мишени, и они сразу должны стрелять в зачет. Угу. То есть, поэтому спортсмен, который выступает в этом виде спорта, должен э, максимально уметь э, поражать на любом расстоянии любую траекторию, знать, как она поражается, и любую тарелку. Какие еще соревнования происходят в мире, примером? Где наши uh, берут участие? Да, в, в мире происходит, е, занимается е, это виды спорта, международная организация фитаск со штаб-квартирой во Франции. На чемпионат Европы и чемпионаты мира собираются от 600 до 1200 спортсменов со всех стран. Ведь Очень... нас богато, вид Украины? В этом году, ну, мы молодая федерация, у нас только это развивается, угу. значит, в этом году э, в, на чемпионат Европы в Таллин нас ездило 12 человек, на чемпионат мира в Италии ездило 4 человека. Какие результаты? Э, мы попали в, первых, в первую четверть Протокола. Угу. Это неплохо, хотя это мы были в первой сотне, но при наличии участников тысячи человек, э, то 800 угу. тысяч человек это это хорошо. А взагалі, як думаю, это наступного року збільшиться в скільки разів, в сьогодні участников? В, в следующем году чемпионат Европы будет проходить м. в Венгрии, это достаточно близко от нас, и поэтому уже желающих поехать порядка 20 человек. А женка есть родных? Да, у нас в этом году участвовало две женщины. Ну, дуже цікаво. Дивлячись на те, що досить екзотичний такий вид спорту. Е спортинг. І, до речі, ми запитували перехожих киян, який взагалі вони вважають вид змагань досить своєрідним і екзотичним. Давайте подивимося, що вони відповіли. Давайте. Бистра ходьба, от ну там майже бігуть, майже ходять. Шахмати. Робота мозга. Воздушный фристайл. Это нужно иметь особое мужество. Подорож, например, до Индии, еще Китая, это великая экзотика, и это тоже спорт, потому что выжить в такой стране, не знакомые, это тоже значительное задание. На экзотичнейший, мабуть, серфинг. <laughs> не знаю, так мне кажется. Зараз гадала, жінка 85 років танцевала бальний танець, ну для неї це можна вважати екзотичним видом спорту. Дайвінг, быть. Ну там під водою, там все цікаво. Ну, Для мене екзотичним видом спорту був спідмінтон, можливо, тому що я про нього ніколи не чула раніше і не бачила, щоб оці е, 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 баланчики щоб з такою швидкістю улетіли, та ще й можна грати ним вночі. І взагалі дуже класний вид спорту, і він дійсно екзотичний для України точно. А какой для вас на экзотичнейший вид спорта, на вашу думку? Для меня на экзотичнейший вид спорта, я не знаю, как называется, там, где на вейкборде но в воздухе. Самолеты сбрасывают на вейкборде и А не знаю, ну, цікаво цікаво. Треба дізнатися, що це за вид спорту. До речі, для спортингу треба теж спеціальне екіпірування, не тільки для як для ваших перешутистів, як для вейкбординга. Давайте звернемо увагу. Для занять спортингом потрібна і спеціальне, от наприклад, рушниця, патрони, навушники, навіть і окуляри для стрільби, стрілецькі жилети, рукавички. І це коштуватиме мінімум 9 тисяч гривень. Для чого потрібні спеціальні і окуляри, приміром. И жилет, пояснить. Значит, э, ну, для того, чтобы понять, нравится это или не нравится, не обязательно сразу тратить эту сумму денег. Как правило, на всех стендах есть все это на прокат, и человек может прийти и, и попробовать, и не надо сразу uh -huh. покупать. Если это его, его тогда уже э, он собирает и начинает тратить деньги на этот вид спорта. До речи, у нас есть какие-то изображения. Вот. Да. сейчас давайте их побачим. Там есть и... Вот тарилочки расскажите, это особые, это... это... да? И могут быть и патроны специальные, и Значит, Наушники необходимы для того, чтобы защитить органы слуха от поражения. Это обязательное правило, на соревнования нельзя, но это комфортно для uh -huh. человека с точки зрения безопасности. А вот патроны, это специальные могут быть? Это специальные... Обыкновенные спортивные патроны, они заряжаются небольшим небольшой дробью, то есть не выше семерки, то есть она достаточно маленькая. В каждом патроне порядка mm -hmm. 280 восемьдесят дробинок. Mm -hmm. А снаряд для метания? Это машинки специальные. В данном случае машинки проматика это английское производство. К сожалению, хорошие машинки на Украине, так как же и в России не выпускаются. выпускаются mm -hmm. вот, кстати, женщина, которая ездила чемпионат Европы. <решить> жилет для чего? Вот на ней тоже специально? Жилетка, жилетка это уже для удобства, это уже больше для спортсменов, для того, чтобы удобно было ложить патроны, для того, чтобы удобно было вкладывать ружье mm -hmm. и прочее. Как бы вы взагалі порадили выбирать и <решить> рушницю, и патроны, и жилет той самый? Вот, взагалі? Ружье для спортсмена вещь абсолютно индивидуальная, и это как, это как его продолжение тела. Поэтому ружье для спортсмена долго подгоняется. И если человек э, решил заниматься, то ему специалисты, тренеры обязательно подскажут. Ну, есть известные бренды, производители, которые э, выпускают спортивные, достаточно известные спортивные ружья, но вот ружье это вещь очень индивидуальная жилет, и э, к очкам и к наушникам никаких особо требований нет, главное, чтобы было удобно, комфортно uh -huh. и... Лучше... до патронов тоже какие-то Патроны тоже, для того, чтобы начать и тренироваться, в Украине есть производители патронов, также есть недорогие патроны, которые импортные у нас, поэтому никаких особых э... угу. нету Ясно. условий. А с чего начинать занятия новичкам, тех, кто хочет прийти и Значит, заниматься? Э... Мы помогаем стендам внедрять этот вид спорта. Так, под Киевом есть стенд, где работает школа спортинга. Там за два месяца человек при два раза в неделю может достаточно хорошо научиться вплоть до второго разряда обучить, освоить основные, основные виды мишеней и понятие получать уже удовольствие от этого вида спорта, mm -hmm. а не понимать, что, что делать с ружьем, что делать с мишенью. А у Киева, да и воды, в каких еще регионах? Э, спортинг развит, очень исторически развит в Крыму. В Крыму находятся три клуба, стенда. В Ровно, Ис так исторически сложилось, что спортингисты развиваются там, mm -hmm. где находятся стрелковые комплексы. В Донецке, э, в Ровно, в Крыму, в Полтавской области. Вот вроде... А тем, кто заходил займался занимался в тыре, есть какие-то значения им легче будет потом? Э, в... Как правило, тем, кто занимался полевой стрельбой, э, если они занимались профессионально, это сложнее переучить, потому что там абсолютно другая техника угу. и все по-другому. В полевой стрельбе э, человек э, целится, э, все задержка дыхания и все делается в статике, в то время как спортинг... В спортинге все мишени подвижные, и необходимо, ну это интеллектуальная стрельба, необходимо рассчитать, учитывать силу ветра, учитывать движение, местность, расстояние до мишени. Все это с опытом mm -hmm. и с практикой приходит. А вообще, как Вы выбираете участников для команды, и как выозначают потом победителей? Вот, очень интересно. Значит, для того, чтобы выбрать лучших в течение года, кто от Украины мог бы представлять э, на чемпионатах. Європи і міра в прошлом году ми проводили рейтинг. Люди набирали очки на участие в наших соревнованиях нутріукраїнських. І лучшие 6 человек, команда 3 человека, І 6 человек ми вже на зборах відбирали лучших і ці лучше представляли інтереси України за кордоном. Угу. Що ж, дякую вам, що розказали Спасибо. про такий досить екзотичний вид спорту, не дуже поширений. Я думаю, що тепер збільшиться кількість людей, особливо чоловіків, які теж долучатимуться. Очі хотілось би да дякую вам. Доброго Спасибо. ранку. Про спортинг ми говорили зі Станіславом Михайлішиним. Будьте завжди в гарній формі. Рецепти, як ви тримаєте себе в тонусі, надсилайте нам. Адреса зараз на екрані. А далі рубрика Знайди себе про навчання на роботі.